Николай ранен. Группа проклятия. Я подаю знак своим, что это противник. Вот, они его подавляют огнем. Я также стараюсь их максимально подавить огнем. Вот, защищаю госпиталь. Кровотечение. Right Кровотечение, шкура. Поднимаем накладываем шкуру. Раз, два, три, взяли. Да. Мы целыми днями тренировались, как спасать людям жизнь. Да, это очень важно в наших условиях. Даже если это не пригодится нам в нашем городе, то не обязательно, может быть, связано с войной. Да, любые стихийные бедствия, что угодно, в принципе, очень, очень много полезных. Событий. Не через голову, не через голову. Не, ему было Теперь уже военный. До этого был гражданство. До мобилизации. А полезность в том, что как действовать на поле боя. Не в том плане, как передвигаться. А Что нужно делать в первую очередь? И как спасти товарища? Да ноги, чтобы фиксировать перелом, чтобы не отломать ему ногу. <сосы> Практики з аузгуд. Практика це завжди добре. На практиці ніколи не можна зробити помилок на тренуванні. equipment. Ну, оснащення дуже І потрібно з ним навчатися. Наприклад, до стіна силки зараз в Україні їх немає. Їх Нам потрібні тисячі Так дуже легко переміщати пацієнтів. очень много, очень интересный тренинг, очень много информации. Здорово, что такое проводят и почаще вас побольше по подготовки. Пять дней, к сожалению, не Очень хорошая информация. Формотами. Да, а есть тут вход, да, время на сторону. Uh, this is a team approach to medicine. А uh, Також це командний підхід до медицини. And that's why it's very important that all these people regardless of their skill levels are involved in the training. І тому дуже важливо, що усі ці люди, незалежно від рівня їхніх навичок, приймають участь у цьому тренінгу. So Со застан where something is done, why it's done, and how to manage that patient regardless of регарлес тер скіллево, щоб вони розуміли, коли щось робиться навіщо і як працювати з цим пацієнтом незалежно від їхнього рівня навичок.